Привет! Сегодня у меня опять Dell Latitude 5480, и сегодня я вам покажу, как поменять батарею. Если вы заказали вдруг с маленьким объемом батарею, то и купили побольше. Так, чтобы не тратить вашего времени и своего тоже, я уже открутил все перед тем, как снимать видео. Снял крышку, то есть вот снята крышка. Как вы видите, батареи у меня уже здесь нет. Вот новая батарея увеличенного объема, 68 Вт-часов. Вот мы ее устанавливаем и подключаем. Ну, в принципе, все. То есть закрутить можно еще, вот здесь вот идет один винтик. То есть все остальные, как мы видим на схеме, закручивать не надо. То есть даже если у вас есть какие-то запасные, они не закручиваются. Также заменим при случае и оперативную память. Как вы видите, у меня здесь одна планка оперативной памяти. То есть я купил две планки более лучшей, поэтому мы их сразу и поставим. Две планки. Лучше отключить батарею. И обратно подключаем батарею. Все, как видите, ничего сложного. В принципе, все готово. Можно закручивать. Всем спасибо. До свидания.